Моя история начинается с того, что я слышал стук через окно, с внешней стороны окна. Эти истории, да, они все одинарные, но моя история связана с тем, что это было не на первом этаже и не на втором, а на четвертом этаже, где просто человек физически не достанет, и кто по ночам лазит за окном, какой скалолаз. Там незачем зацепиться, там незачем. Это продолжалось где-то, 2 дня. Я решил как бы поставить камеру и посмотреть, кто лазит по ночам. Я поставил камеры и ушел на работу. Пришел вечером, рассматривал камеры, в нем ничего такого не было. Камеры оставил включенные, пошел и сделал себе завтрак, то есть ужин даже. Пришел я где-то часов 8-9 вечером. И залип в инете. Смотрел там видашки разные в ютубе. Одел наушники, может, был стук, или я не слышал. По крайней мере, когда я снял наушники, я ничего не слышал. За окном машины приезжали, слегка озвучивая фонарями, освечивая фонарями мое окно. В 3 часов ночи произошло то, что я увидел на камерах, когда я услышал вновь этот стук по окну. Какое-то существо лезло по стене вверх, на крышу. Зеленое, неестественный человек, большое, зеленое, даже почти серое. Лица я не увидел, потому что я только увидел заднюю конечность. Но это существо не было похоже на человека, оно большое. Человек просто физически не может лазить по стенам. Даже она на крышу залезла. Где-то полчаса стук повторился, и я увидел лицо этого существа на камеру. Она смотрела прямо в камеру. Глаза у него были белые, почти белые, ни зрачков, ничего не было видно. Она смотрела в камеру, я думаю, она не заметила камеру и полезла вниз. На следующий день я узнал, что с первого этажа человек пропал. Квартира была открыта, а окно было тоже открыто, считай, разбито. Следующей ночью я не слышал ни стуков в окно, ничего. Но опять же утром я узнал, что кто-то со второго этажа пропал. Молодая пара там была, у них друзья пришли, а их и нету. Деньги и документы, телефоны остались на месте. То же самое разбитое окно. Продолжалось, дошло до 3-го этажа. Там был парень, задрот. И он практически никогда не выходил, и его никто практически не видел так-то. Не было удивлено, что он не выходит.
Окно было целое, только была дверь открыта. Настежь. Дошел до 4-го этажа. Мое окно. Стучали с силой. Что окно даже сотрясалось. Я думал, оно разлетится, но у меня-то окна стоят в стеклопакетах и не так легко разбить. Я все время в эту камеру смотрел, и она уползла выше, к 5-му этажу. С 5-го этажа человек пропал. Значит, остался мой последний этаж. Я купил ружье и начал ждать это существо. Существо каким-то образом разбило окно. Залезло. Я хватил ружье и выстрелил в него. Она сразу же испугалась и ползло. Несколько дней я не слышал, но это существо стало другой способ выбрало. Она начала приглашать людей на всякие открытые магазины, какие-то заведения. Но на этих местах находятся только одни заброшенные места. Когда услышите хоть стук в окно, сразу съезжайте с этой квартиры.